В эфире телеканал БТБ выпуск новостей в студии Светлана Шевченко. Из плена боевиков отпустили еще четверо солдат. Двое добровольцев, один служащий вооруженных сил Украины и один нацгвардеец. Об этом в своем твиттере написал президент Украины Петр Порошенко. На сайте блока Петра Порошенко сообщается, что все освобожденные тяжело раненые. Их увезли скорая. Также говорится, что над подготовкой обмена работали Центр освобождения пленных СБУ, организации «Патриот» от Минобороны и Луганский союз воинов-афганцев. Не допустить третье всемирное безумие. Президент Петр Порошенко заявляет, что хочет прекратить войну в Украине и не дать никому шанса начать третью мировую. Об этом глава государства написал в своем твиттере. По его словам, 96 лет назад завершилась Первая мировая война, и сейчас нужно сделать все возможное, чтобы безумие не повторилось вновь. Президент добавил, что двух мировых войн для человечества достаточно, чтобы осознать преимущества мирных соревнований и конкуренции. В то же время на своей странице в Facebook Петр Порошенко подчеркнул, что сегодня на Востоке украинцы защищают территориальную целостность государства и оборонять родную землю, а также право на независимость и развитие, они будут всегда. Кроме того, президент заявил, что верит в мирное урегулирование ситуации и сделает все, чтобы в Украине наступила спокойная жизнь. Ситуация в зоне АТО остается сложной, утверждает спикер инфоцентра СНБУ Андрей Лысенко. По его словам, российские наемники усиливают и подтягивают силы к линии столкновения. Военная техника зафиксирована на окраинах Докучаевска и Еленовки. Усиливают и перегруппировывают свои позиции боевики на подступах к Мариуполю с восточной стороны. На Донецком, Дебальцевском и Луганском направлениях они не раз открывали огонь. В результате боевых столкновений и обстрелов за минувшие сутки погибли пятеро украинских защитников, десять получили ранения. На Донецком направлении вблизи села Березовое террористы с применением минометов и гранатометов атаковали взводный опорный пункт. Нападение отбито. Позиции украинских военных на территории Донецкого аэропорта боевики трижды обстреляли из артиллерии и стрелкового оружия. Из минометов террористы вели огонь по позициям сил АТО вблизи населенных пунктов Ленинская, Майорская, а также близ станции Химик в городе Авдеевка. Кроме того, Андрей Лысенко обвинил наблюдателей ОТБСЕ в том, что они обнародовали информацию о месте дислокации украинских военных. Это произошло на собрании с представителями Украины и России в Донецке. Таким образом, российские военные узнали подробности расположения тяжелой артиллерии и танков украинской армии в районе села Карловка. Также военный эксперт Дмитрий Тымчук заявил, что группа информационного сопротивления прекращает контакты с ОБСЕ, поскольку есть претензии к работе наблюдателей. В свою очередь, спикер специальной мониторинговой миссии ОБСЕ Майкл Батюркив заверил, что ее работа является нейтральной и непредвзятой. Однако он отметил, что наблюдатели не могут скрывать какие-то факты, например, обстрелы или обнаружение вооруженных лиц. Я хочу сказать, что мы не раскрываем позиции украинских военных. Наши сотрудники отчитывались о последствиях работы перед общим комитетом с участием украинской и российской стороны. Поскольку члены комитета зависят от нашей информации, мы обеспечили их этой информацией. Наша миссия — не вести действенный диалог. Мы говорим очень откровенно, мы не можем скрывать какие-то вещи. Речь идет об обстреле или выявлениях вооруженных людей. Нам остается только отчитываться и сообщать все факты членам ОБСЕ, среди которых жители Украины, Россия, Российской Федерации, Канады и других стран. Я должен подчеркнуть, что мы не влияем на эту ситуацию. Мы только устанавливаем факты. Службы Европейского Союза подготовили различные варианты санкций против России, но для их юридического оформления необходимо решение Совета ЕС. Об этом сообщила пресс-секретарь высокого представителя ЕС по вопросам внешней политики и политики безопасности Майя Касьянчич. Она заявляет, что предварительно провели интенсивную работу по поводу возможных ограничительных мер против России. А также отметила, что 17 ноября министры иностранных дел стран ЕС обсудят ситуацию в Украине с учетом всех текущих событий, а также ответ Евросоюза. Один из вариантов такого ответа – усиление санкций против Российской Федерации. Новыми санкциями России пригрозила и Госдеп США. Об этом заявила пресс-секретарь Госдепартамента штатов Дженнифер Псаки. Соединенные Штаты осуждают Москву за эскалацию конфликта на Донбассе, сообщил американский дипломат и отметил, что поставки вооружения для боевиков из России недопустимы. В Белом доме утверждают, что если Кремль продолжит игнорировать минские обязательства и будет дестабилизировать ситуацию на востоке Украины, России придется дорого заплатить за эти действия. Если Россия будет продолжать вести себя агрессивно по отношению к Украине, то будут введены дополнительные ограничения. Мы уже обсуждаем этот вопрос с европейцами. За ужесточение санкций против России выступил и Дэвид Кэмерон. Это заявление премьер-министра Великобритании сделал в связи с информацией о том, что Москва перебрасывает военную технику боевикам на восток Украины. По словам политика, несмотря на то, что Британия не желает новой холодной войны с Россией, она готова поддержать усиление санкций, если Москва не прекратит дестабилизировать ситуацию на Донбассе. Действия Кремля представляют угрозу для всей Европы. И военного решения украинской проблемы не существует, подчеркнул Дэвид Кэмерон. А также от отметил, что санкции Запада оказывают на Россию большое влияние. Самолет «Боинг-777» над Донбассом могла сбить ракета в спусковой установке, которая попала на восток Украины с территории России. Так считают австралийские спецслужбы. Такую версию озвучил Владимиру Путину премьер-министр Австралии Тони Эбботт на полях саммита АТС в Пекине. По его словам, эта установка использовалась боевиками, а после трагедии была возвращена в Россию. Премьер-министр Австралии заявил Путину, что если такая версия получит подтверждение, это будет представлять очень серьезную проблему для России. Эбботт напомнил президенту России о трагедии 1988 года, когда США по ошибке сбили иранский пассажирский самолет и тогда принесли извинения а также выплатили соответствующую компенсацию. Тем временем Россия готовит очередной так называемый гуманитарный конвой к отправке на Донбасс. Об этом заявил замглавы российского МЧС Владимир Степанов. И, как сообщают в министерстве, сейчас идет формирование груза. Стоит отметить, что Россия уже отправляла шесть аналогичных конвоев. По словам главы Департамента информационной политики украинского МИД Евгения Перебениса, Москва под видом гум-конвоя поставляла боевикам на Донбассе топливо и технику, а также вывозила оттуда целые предприятия. И кроме того, конвои использовались для вывоза тел погибших российских военнослужащих. Напомню, последняя колонна пересекла границу 4 ноября. И сделали это без разрешения Международного комитета Красного Креста и украинских властей. Провести бесплатные операции для бойцов, пострадавших в Зуни АТО, в Украину приехали медики из Канады. Проводятся операции в рамках добровольческой медицинской миссии, которую создал Украинско-Канадский фонд. Сколько военнослужащих планируют прооперировать и какого рода будут операции, узнавала Вероника Сектым. Более 25 канадских врачей совместно с украинскими коллегами целую неделю будут бесплатно делать пластические операции бойцам АТО. Их цель – вернуть пострадавшим прежний внешний вид. Операцию для Эдуарда уже завершили. Теперь ему осталось дождаться выздоровления и дальнейшего протезирования глаза. Впрочем, даже после такого боевого ранения он уверен, что вернется на восток Украины, чтобы и дальше защищать свою родину. Сложная операция была очень, потому что у меня самая большая операция продлилась почти пять. Ну, 5, 5 и более часов где-то. Честь им, им хвала, молодцы. Вот. Ну, я скажу, и наши врачи тоже молодцы, им тоже честь и хвала, они молодцы. Они все сделали, все, что могли, они сделали, все сделали правильно. Канадцы сказали, что все сделано, было сделано на высшем уровне. Вот. То бишь, практически, говорят, мы просто не работали, мы просто игрались. Потому что наши врачи сделали очень много, очень хорошего. Помочь украинским врачам в лечении героев доктора из Канады считают своим долгом, ведь они еще с начала событий прошлой зимы поддерживали Украину. К тому же, благодаря совместному сотрудничеству можно не только значительно ускорить выздоровление бойцов, но и обменяться профессиональными знаниями. С самого начала все задумывалось как обмен знаниями с украинскими докторами. К нам пришло приглашение из военного госпиталя, так как было много раненых. И наши доктора были заинтересованы в том, чтобы помочь и поработать в команде. И здесь мы делимся своими знаниями. Работаем много. Операции от трех часов и больше. И оперируем мы с украинскими врачами. И они могут смотреть, как мы улучшаем внешность пациентов. И если посмотреть на них сейчас, то они, правда, выглядят гораздо лучше. В Украину канадские медики привезли необходимые для операции оборудование и материалы, которые планируют здесь оставить. Говорят, это поможет прооперировать значительно больше людей. Но прежде всего, отечественные доктора благодарны за поддержку и понимание своих коллег. Конечно, огромное спасибо им за ту помощь, которую оказывают, потому что действительно раненые именно челюстно-лицевого профиля, это вообще любые ранены, это очень тяжелая травма, которая требует и большого хирургического вмешательства, и последующего ухода специфического. Пока что планируется прооперировать около 40 человек, но до конца программы число ее участников может возрасти. Ведь медики хотят помочь как можно большему количеству героев, которые с честью выполняли свой долг. Вероника Сектым, Даниэль Косаковский, БТБ. Закрыть глаза и смотреть сердцем. Именно с такой идеей режиссер Олесь Санин создал фильм Поводырь. События разворачиваются в 30-е годы в Украине. При трагических обстоятельствах погибает американский инженер, а его сына спасает от преследователей Слепой Кабзарь. Не имея других шансов выжить на чужбине, парень становится поводырем. Картина ⁇ новое слово в истории украинского кинематографа, убеждены ее создатели, но главным новшеством станет специальное оборудование, благодаря которому прочувствовать атмосферу смогут даже люди с особыми потребностями. Премьера фильма в Украине состоится уже завтра в фильм будет в кинотеатрах. Впервые в Украине этот фильм будет идти в кинотеатрах с тифлокомментарием. Это специальная технология, звуковая дорожка, записанная для кинокартины, которая передается по радиоканалу параллельно с фильмом. Незрячие люди смогут через радиоприбор, наушник, слышать комментарии к фильму. Мы просим людей немножечко остановиться, закрыть глаза, прислушаться к самому себе и прийти смотреть наше кино с сердцем. Наше кино сердцем. К этому часу это вся информация. Анализ текущих событий смотрите в программе «Национальный интерес» сразу после финансовой информации. Оставайтесь с нами.